Так, зустріч в Білому домі, чи наблизить Україну до завершення війни. Оця яка була, правильно? Так, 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 так. Зустріч якраз таки, дві сімки випало. Це про зустріч. Ну, дивись, десятка пікова і е, Христове Валет. Тут говориться про те, що десятка пікова, карта ні понятки. Все залежить від наших хлопотів. Коротше, карти показують. все зависит от... Короче, крестового лет, крестовая карта – это наша. Я уже рассказывала, что я себя оговаривала когда-то крестовой дамой, и карты сейчас в Киев воспринимают крестовым тузом, меня крестовой дамой, Зеленский часто падает крестовым королем. То есть крестовая масть – это наша Украина, чтобы мы не путались, потому что это игральные карты, как бы им, важно, им важна привязка к масте. Очень, понял? Mm -hmm. Вот, поэтому пиковая десятка здесь падает и крестовый валет. Тут карты говорят о том, что, ну, Сейчас важно, важны наши хлопоты. То есть, а к чему это хлопоты? В чем? Ну, сейчас начнется, смотри, сейчас будут встречи, сейчас начнутся вот эти вот при... Прес почнеться касається на території. Я более ніж уверена, що прес буде со сторони Америки про здачу територій. Як как вони бы зараз не говорили, що вони все зрозуміли. Зеленським там карти показывал і так далі. Но... Так, так, так. Теж в мене виникло питання: чи вже не відбулося домовленостей щодо того, які території, куди. Не, а он, а не я... Давай, хорошо. он не здаст. Ну він не здасть. не хорошая карта, видишь, не знал Пиковый валет. Нет. Нет. Он не торгуется. Карты показывают, как десятка червовая и пиковый валет. Он не торгует территорией. Десятка деньги. Ну, тут про деньги, типа, что он не продаст территорию. Не бесполе... не беспол... Бесполезно, нет, бесполезно. Это очень замечательно. Из-за этого он вызывает уважение, кстати, большое у меня лично. Був би другой президент, бо що це вже говорила, о тому, що Україна була б вже б Україну би на частини. Ну, дивись, по суті ж, воно так і падало нам багато разів, що має розтягнутися це все до осені. І зараз вони там хочуть зробити зустріч Зеленського і Путіна. Я, в принципі, думаю, що це можливо, так. Да? Mm -hmm. да. Я просто ще орієнтувалася вчора знаєш, на обличчя Зеленського. Думаю, так, подивлюся, що він там. Ну... Я вважаю, що типу є надія якась. Він такий задоволений був вчора по відчуттях. До речі, вчора обстріли збулися 19-го числа, Ми прям чітко назвали це 19 те число. Ось Кременчук, на жаль, постраждав. <реку> mm... Ну, мені здається, дивись. Ну, звісно, як же без дрелі зверху, звісно. Ну, тут з вверх, десятка крестова, восьмерка крестова. Хороша карта взагалі випала. Безпекові гарантії, є така вероятність. Тобто, да? це буде та підтримка, яку вже тривалий час Україна чекає? Нарешті вона зараз ну, є можливість, так. що буде надана. Я думаю, да, бо що хороша очень карта випала ту за шістдесятка рядом. Ну чи цього буде достатньо, щоб дотиснути Росію, щоб вони йшли на певні умови. На певні прийняття рішень, які не дуже вигідні їм. Ну, ні. Цього волять все одно. Что там новости выходят, Украина утримает богатую земель. Надеюсь, Курскую тоже с Брянской, с какой там мы, что там мы оккупировали. Так, так, так. Мне нет, кажется, нет. что был какой-то только договорняк или какой-то разговор. Даже не договорняк, разговор Путина и Трампа про Киев. Про обстрел. Я в этом почему-то уверена на 100%. Паузу, Поэтому, взяла. Типа, вот, типа, пускай, да, пускай они там подумают, ты же не даешь им подумать, вот надо же как-то, ну, чтобы, да, вот понятно, почему он сейчас, видишь, молчит. Они будут ориентироваться, касательно Киева по обстрелам, они ориентироваться будут конкретно от встречи Путина с Зеленским. Вот от всего этого, видишь, как? Пока ничего не ясно, не понятно, они молчат. Потом, когда Зеленский откажется ему территорию отдавать, понятно, что будет обстрел Киева. То есть тут вот так понятно. Не знаю, очень странный сон мне снился. На днях снился Путин. Я не, я уже типа думаю, может я перенервничала за вот тогда, когда он с Трампом встречался. Да, я очень так эмоционально восприняла, прям поняла все это. Я помню, ты писала про то, что аж погано тебе было после этой эмоционально восприняла. но в плане того, что вообще какое-то, знаешь, безобразие происходит вокруг. Угу. Ну прям всем это максимально. Ну вчера, когда Зеленский с Трампом встретился, меня как-то попустило немножко. То есть я уже увидела. Я все равно считаю, что у Зеленского с Трампом свои отношения за кадром какие-то есть, потому что я вижу лицо Зеленского и я ж чувствую тоже, поняла по энергии, я же вижу, что у них они там что свое. Как бы Зеленский ему доверяет. Трампу, понимаешь, он, в принципе, его к нему нормально относится, я вижу. Значит, что-то там у них свое какое-то кино. Значит, он что-то обещал ему лично. Значит, что-то там свои взаимоотношения. У Путина с Трампом свои, а у Зеленского с Трампом свои. Поэтому. Причем видно, что все-таки у Трампа с Зеленским они более какие-то такие, типа как тебе правильно объяснить? Даже не знаю, как тебе правильно объяснить. Трамп перспективу в нем видит. Плюс ко всему Трамп бизнесмен, и Зеленский тоже бизнесмен, понял, и он как-то вот как... Это обычно так к преемникам относятся, понял? То есть как-то вот пытаются там их там. Ему верно ведь бываются повнедомовленности, кроки, которые просто сейчас нафишивают. Конечно. То есть я не думаю, что Трамп прям, знаешь, Зеленского зневажая или как-то некоторые. терпит. Ну нет, но ну, я не чувствую этого. Еще тогда по картам падало одно и то же до сих пор так падает. Ну типа, ну блин. Я же верю своим картам, правильно. Они же как бы не один раз нас э, выручали и нам показывали правду. Ну. А касательно Трампа с Путиным, я помню, да, еще, когда смотрела по картам, там падала семерка мечей. Ну, то есть, это уже отношения, это уже встречи по карте лицемерия. То есть ну, не знаю, там нет искренности. Единственное, что да, странно, что красную дорожку расстелили ему, конечно. Это очень, конечно, mm -hmm. было так. Ну, я... Единственное, что меня радует, что Трамп действительно хочет быть супергероем. И я думаю, что он действительно все усилия будет прилагать для того, чтобы попытаться хотя бы закончить, знаешь, войну. Вот. И европейские лидеры вчера зашевелились тоже, видишь? Так, да. наверное, что... Ты, Ты сказала что про Я показывали, я не знаю, почему, я просто... Мне показывали, короче, октябрь. Я так понимаю, что в октябре какие-то события будут происходить важные, связанные с Путиным. Не знаю пока. Посмотрим в октябре. Так, будем ожидать. Я себе навіть зафиксую, чтобы сгадать и повернуть. По идее, это конец, по идее, это конец октября. Не знаю. Посмотрим. Пока еще рано о чем-то говорить. Я знала, четко знаю, что это октябрь. Не знаю, что там будет пока, но E, дивись, тогда нам падало 19 число, я пам'ятаю, на прошлом тижні якраз. раз. И у меня вчера, знаешь, такой стан поганий был целый день. Я прям вообще плохо все почувала, і я уже с подругой сидела, я говорю і типа, ну, походу уже обстрелы будут, потому что, ну, что-то мне совсем как-то мне... Меня... И вечером тут обстрелы начались, она такая, блин. <laughs> ну, меня уже просто поняла, физика моя реагирует уже как-то, ну, так прям... E Але, в принципі, я вчора не відчувала паніку, тобто не було в мене паніки. У мене трішки по-іншому, коли Київ обстрілюють, Тобто я відчуваю якось такий стан, як вчора, ще й паніка в мене якась починається. Я не знаю, я дивилася на вересень карти, там спочатку падав піковий валет типу, на обстріли. Ну, Я в це не вірю. Не можу такого бути, що не буде обстрілів, прям совсем в це не вірю. Десятка пікове теж падала про ракети. Ми сравнивали август, сентябрь. Ну, мені каже, лучше посмотреть по обстрелам, коли вже буде 1 сентября, по енергіям вересня. Прошу посмотримо, можливо, ще кінець серпня, тому що в нас ще там, день, день незалежності. незалежності. Я знаю, я знаю. Там так. також падало. Там падало 19 -та по обстрілам, падало плюс-мінус, там день незалежності, десь там. А 19-го взагалі падало. Це ж спас, здається, да, в Росії? Так, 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 так. Ну, воно падало до 19 го і там, там День Незалежності, там ще. По обмінах падало перед Днем Незалежності. Я думаю, що взагалі обстріл ще буде перед Днем Незалежності. Перед, не після навіть, а вперед. А обмін, до речі, сьогодні тілами відбувся. Ти Я знаю. Мені здається, що буде ще один обмін все ж таки. На День Незалежності, або це, як знаєш, як подарунок буде. Я думаю, що там ще. Число, не знаю, 22 можливо, ось там. Прям. 23, прям, можливо, подарунок такий зроблять. Так, а покажіть нам, будь ласка, <кхе> все ж таки порівняйте серпень з вереснем по обстрілах. Ну, вересень, бач, по обстрілах вони все одно були. Ну, вчора в Кременчузі 40 вибухів. Ну. Так, а перед цим Харків сумнів, коли ти так. Люди, я не знаю просто, як навіть розумієте, нехай вони не масовані, ці обстріли. Але я ж кажу, вони змінили стратегію. Тобто, якщо раніше багато куди летіло, зараз вони обирають щось одне і гатять по ньому просто безкінечно. Ось просто всю ніч. Ну, тобто, я не знаю навіть, як це порівняти можна. Так, покажіть, будь ласка, нам серпень з вереснем порівняйте по обстрілах, серпень. Ой, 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 карта нападали, зараз. Ну, все одно карти сприймаю, і, типу, знаєш, десятка пада з вісміркою. Багато було. Добре, а вересень. Ну, вересень ту спікову випав все одно, бачиш. Тобто буду все одно обстріли. І ту спіково, це балістика зразу. Тобто міги багато будуть стріляти, я так розумію. ну Або балістика там з Брянська і так далі, з ворона як вона летить, бач? <гум> багато. М -м ану. Що ж таки? А від чого це залежить взагалі? Ці <гум> обстріли. пікова десятка десятка пікова Ну, от, встреч. <coughs> понятно, что встречи будут, понятно, что будут все вот эти вот. Хотя, по сути, типа, десятка пиковая. Это ж карта непонятки. А вообще непонятно, от чего она зависит. Они просто, по ходу, гатят, да и все. Им уже все равно. Есть встречи, нет встреч вообще. Куда и как. -то. Ну, падает десяточка, смотри, с вальтом новым. Девяточка, восьмерочка. Падает, но я в это не верю. Не верю в это, восьмерка, по восьмерка это разговоры больше, ну. Но... Понимаешь, я думаю, что сейчас бы здесь, типа, если бы реально была какая-то физическая сила, да, помощь, тут король Пикова бы выпал. То есть, я не вижу, это просто разговоры, все, что мы дадим, мы обещаем, там, мы там, mm -hmm. ну, я не вижу пока. То есть, тут как раз-таки в этом случае красная карта, это нет, а они, не они, да, понял? Девятка, ну не хотят, девятка бубновая падает, это при интересе, и десятка, масштабирование, поняла, настолько, mm -hmm. следующий туз, ну то есть, да, они реально хотят много лет, а бы только десятка не была десяткой, пожалуйста, действительно, 10 лет прям, поняла, э, смотри, то есть там по картам падает, я уже спрашиваю с другой стороны, я говорю, покажите, давай же не будем спрашивать про окончание войны, потому что война тянется фиг знает когда, они нас пытались оккупировать еще фиг знает когда, даже не 2014 -го года, еще раньше даже. У них там дофига планов. Война идет всю жизнь, считаю, с Россией. Это правда. Давайте mm -hmm. не так говорю, спрошу. Давайте спрошу. Просто говорю, может, Может, говорю. Сдается, кто сигнализует тебе, Маша. Не понял ничего, ну ладно. Это интересно может, говорю, типа, пауза какая-то или что-то еще, говорю, может, там то, давай, говорю, так, спросим, типа, чтоб, ну, пауза, да, или как оно, в принципе, закончится, а там показываешь, что закончится по дураку, типа, вообще просто все встали, нифига они то есть, как-то вообще очень странно и тупо, типа, что столько воевали, и вот так по щелчку просто закончилось, это очень странно, прям, блин, я спрашивала, походу, даже, да покажите, я говорю, месяц мне, там, по-моему, семерка падала. А семерка это что? Июль, нет? Это так, кулып так, да, месяц. Угу. Семерка падала. Кстати. Или 7 числа, или 17, или 27, или типа в июле. Вот как-то вот такое, что понял, показал. И опять-таки не кидаюсь с такими громкими заявки. У, у меня даты сбываются часто. да, Я понимаю, там цифры и так далее. Но я это не люблю. Вот я люблю по факту, когда мне покажут, понял, через сон. Или там как-то, ну, ты же знаешь, не люблю это. Так, так, но семерка по картам выпала. И учитывая, его вот даже мы предсказывали, говорю, мне спрашивают, когда обстрел до Московской области или Москвы. Мне падает шестерка. Говорю, будет шестерка или девятка в дате? Или шестнадцать, или двадцать шесть. Вчера же обстреливали. 26 число. Ну, показала четко. Я верю все-таки в игральные карты. что все-таки будет конец войны. Какой-то или пауза. В июле. Только каком июле, блин? Когда это? Что это? это шо? Десятка пиковая тоже карта. Непонятки. Зеленский, крестовая карта выпала. Я же говорила, что я крестовая дама. И когда падает крестовая дама, то есть, ой, когда падает крестовая карта, я понимаю, что это типа, ну, наше. Путин десятка пиковая, непонятные отношения. Он его не понимает. То есть все равно я не считаю это хорошими отношениями. Как бы там ни было. Это просто... Ну, это просто они друг друга пытаются прощупать, понял? Трамп и Путин, я про это. А Трамп взагалі здатен зупинити Путина? Плюс показывает. Ну, валет падает. Смотри, на самом деле какие-то попытки точно есть, потому что валет это хлопоты, да, И шестерка пиковая. Просто шестерка пиковая это про дальнюю дорогу. Это она дальние перспективы. То есть это как-то все очень медленно. Все очень как-то так прям. О, блин, тягомотина поняла, идет. Вроде бы как бы да. Хлопочет по вальту Ну, как-то такое, что. -то.